Бля. Новый год, или точнее новогоднее обновление в Горбокс. Сегодня вместе с Попопиком Здравствуйте, ребята! мы подготовили обзор по фактам нового новогоднего обновления, расскажем о некоторых фичах, приколах и того, что вы не знали. Ну что ж. Встречаем на нашей арене нового покемона Снайпер. Умеет стрелять издалека, носит молодежный капюшон и мечтает найти Чиксу постарше. Что странно, не имеет на снайперке прицел, и как поставить эти коллиматоры-помогаторы, я не знаю. Оно не ставится. Так, стоп, блять. То есть ты сказал только о том, что снайпер умеет стрелять и носит воистину охуительный капюшон? Ага. А наипиздатейший Магнум под боком снайпера тебя, видимо, вообще не смутил. С тем фактом, что Магнум намного мощнее и убойнее этой блядской снайперки. А еще снайпер является бомжом, ибо его броня даже слабее стандартной черной. Но то, что снайпер не имеет на снайперке прицела, это мы уже выяснили. Он бомж. А то, что у тебя возникли проблемы с установлением обвесов, ну, блядь, это инвалидом надо быть. Берешь свой блядский обвес, который так тебе нужен. Запоминаешь, да? Берешь оружие, на которое хочешь одеть обвес. И берешь обвес, зажимая клавишу Е. И все. Тут ничего сложного. Если у тебя что-то не получалось, то ты это делал неправильно. Иди и переделывай. Внезапно замечаем озеро во льду, и я готов заметить важное, самое главное и нужное добавление — это лед, который имеет свойства льда. То есть играть в керлинг горедолами очень даже можно и нужно. Подо льдом заметил странные фонарики, и это оказался артефакт, который перебросил меня в бой с боссом. И я как ишак в загоне пытался выбраться из текстур, потому что не продумали. Но я выбрался и погиб, собирая бумажки. Кстати, на карте с бассейном вода замерзла, но не вся, только та, что находится ближе к улице. Жесткие аплодисменты разработчикам за продуманную физику. Ну, пока ты там пинал хуи гордов на льду, лед как бы уже успел растаять, и перед нами все та же прекрасная вода. Кстати, если ты захочешь окунуться, то в воде ты увидишь прекрасное мыльное мыло, которое недавно добавили. Ну и пока Отос получает там пиздюлей от апсервера, я расскажу тебе о такой машине, как Love Rider. Ты можешь на ходу нажать на клавиши 1 и 2 на своей клавиатуре и буквально подпрыгнуть и получить флешку в ебало. А если серьезно, то функция прыжка помогает перепрыгивать через небольшие препятствия. Это очень круто, что в целом аквапарке среди различных активностей ты решил разглядывать воду в надежде там что-то увидеть. А ты в курсе, что ты можешь весело прокатиться с горки? NPC, кстати, тоже не против с них покататься. Плюс возле горок есть вот такой стенд, где ты можешь взять себе водный круг на выбор любой расцветки, либо же покрасить надувной круг в свой цвет. Пофиксили инвалидную коляску, ведь в прошлых фактах я говорил, что она переворачивается просто от малейшего движения, будто мы Кик Бутовски. Поэтому остаток своей части я проведу в своей карете. Еще закинули грузы, и я до последнего пытался 10-тонную цистерну прицепить к инвалидной коляске. А вообще твоя инвалидная коляска довольно мощная вещь. Сколько по ней не стреляя, не взрывая, то ее невозможно будет сломать. А еще на ней есть вот такой прикольный звоночек. Филка съебался окончательно, теперь его ни на пилларс нет, ни в инвентаре. Хотя заспанить его все же можно, активировав все часы. Возможно, это знак на заход к новым странным сюжетам и обновам по типу Бэкрумса. Филка не съебался, а лишь ненадолго отучился. Вот он красивый какой стоит. А из нового ему добавили прикольный эффект при призыве. Оп. Недоделанные текстуры неба и мощный палец, который прям впивается в бутылку с хлоркой, чтобы точно не пролить ни капли. Вертолет с тюрьмы теперь осязаемый, а точнее он нас просто отбрасывает при попытке в него залезть. Со льдом та же тема. Кстати, ты забыл упомянуть, что на этой же карте есть секрет вот с таким робочом, который издает секретные фразы. Ну и плюс не забываем про пасхалочку вот тут в дверях. Добавили фейерверки, которые реально наносят урон, и добавили снежки человеческие и снежки с мочой. От нормальных снежков все хорошо, а вот от снежка с мочой горедолы орут как суки. Ебать ты, конечно, умный. Давай я в тебя снежок с мочой кину и посмотрю, как ты как сука орать не начнешь. А вообще с обоссанным снежком есть прикол. Если кинуть его под себя, то ты потеряешь равновесие и упадешь. О, кстати, добавили C4. Не, ну ебать, конечно, информативно. C4 имеет довольно много применений и особенностей. У меня на канале есть отдельный ролик, рассказывающий о C4. Я надеюсь, Отос оставит в подсказках или описании ссылку на ролик. Ты же оставишь? Но чтобы не быть таким же информативным, как Отос, я могу вот что вам рассказать. Вы можете взять ведро и увеличить его, обклеить ведро C4. Теперь эту чудо-конструкцию одеваем на голову и бежим к своим неприятелям с детонатором в руке, крича за императора.
И что бы вы без моей пиздатости бы делали? Правильно, деградировали бы. А сейчас, посмотря этот ролик, вы узнали что-то новое и поумнели. Так кого же вы из нас двоих выберете? Инвалида, который тащится от коляски, или безусловного гения? Кстати, инвалид, который тащится от коляски, это я.